Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас працює Анна Черненко. І сьогодні ми поговоримо про податки громадян 2012. І для цього запросили до нашої студії гостя Це Гліб Мілютін, начальник управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової служби в Харківській області. Я вас вітаю. Добрий день. Я думаю, ця тема зацікавить усіх, адже нагальна і дуже насправді цікава, незважаючи на те, що повторююсь. Тож, перше запитання є, якісь особливості у процесі оподаткування громадян саме в цьому році. Розкажіть, будь ласка, Чего чи, а, что уже зустряли, побачили Мы с вами уже год прожили в условиях действия налогового кодекса, и в этом году граждане впервые будут подавать декларации, которые будут облагаться налогом именно. По ставкам и условиям, предусмотренным налоговым кодексом. В принципе, правила подачи декларации, условия подачи декларации остались прежними. Особенно отличительной особенностью этой декларационной кампании я бы назвал то, что в этом году впервые должны будут подать декларации граждане, которые получали доходы от нескольких работодателей или из нескольких источников. И если совокупная сумма месячная полученных доходов превышает 9410 гривен. Я сразу поясню, откуда берется сумма 9410 гривен. Это 10 минимальных зарплат на 1 января 2011 года, поскольку декларируем доходы мы за 2011 год то кодексом установлено, что если сумма превышает 10 минимальных зарплат, установленных на первое число текущего года, то граждане обязаны подать декларацию. И, как вы знаете, у нас существует малопрогрессивная шкала налогообложения. Суммы превышающие 9400 гривен, граждане будут платить налог по ставке не 15, а 17%. Добре, а за какую форму подается податковая декларация в этом году? Адже мы привыкли, что очень часто ось паперовий самообіг змінюється. до чему готовиться тут? Да, опять-таки в условиях действия кодекса в этом году введена новая форма декларации. Она утверждена приказом Минфина 13 февраля 2012 года. Эта форма размещена нами на нашем сайте в средствах массовой информации. Мы довели ее до граждан, ее можно приобрести в любой налоговой, ее выдадут. Ее можно распечатать самостоятельно. Эта форма существует, она унифицирована. в отличие от предыдущей декларации, эта декларация к ней 7 э приложении идёт. Идёт именно по этой форме граждане должны будут подавать декларацию. А якщо у платника податків така ситуація, він прописаний за однією адресою, а платить опрацьою, отримує гроші за іншою, так? А що що з ним? Куди йому надсилати, яка саме податкова адреса у нього буде? Налоговим кодексом чітко оговорено, куда подається в таких случаях декларація и оговорено, что подаётся она по налоговому адресу. поскольку плательщик согласно кодекса должен стать на учет по месту своего постоянного жительства, то бишь прописки, при подаче заявления он указывает именно место прописки, то и декларация подается именно по прописке в паспорте. Добре, а щодо таких процесів, не процесів, пунктів, так які в яких нульова ставка. Спадщина тощо, що з ними вони будуть оподатковуватися чи вносити їх треба в декларацію? Трошечки по цьому розкажіть. Є да, певна категорія гражданства, наприклад, наслідники першої категорії, которые при отриманні наследства облагаються по нульовій ставки. В даному випадку подавати декларацію, як і раньше не обов'язані. но они могут это сделать добровольно, поскольку много определенное количество граждан все-таки изъявляют желание подать декларации, декларируя свои доходы, чтобы иметь возможность потом отчитаться о том, что все-таки они были. Ну, в каких-то інстанціях це либо банки подаються, либо інші какие-то органи. Тобто добровольно це можливо. Обязаності подавати декларації в данном случае нет. И, собственно, якщо немає обов'язковості, то і не буде санкцій. Ні, санкцій никаких не буде. Угу. Добре, я дякую. І у які строки сплачуються та повертаються суми податку за результатами по поданорічної самодекларації? Становлено все четко, eh, или... Граждане, которые обязаны по результатам декларирования заплатить налог в бюджет, обязаны сделать это самостоятельно. Это тоже вот особенность, которая у нас второй год существует. Обязаны сделать это самостоятельно, высчитать и уплатить сумму налогового обязательства до 1 августа текущего года, то есть до первого августа 2012 года по результатам декларирования за 2011 год. В случае, если суммы налога подлежат возврату, то налоговой службы возвращаются эти суммы на расчетный счет плательщика налогов гражданина в 60-дневный срок со дня подачи декларации. Доброе. И наиболее, напевно, не платники податков, а тех, кто не Платить гроші, їх не отримує держава відповідно. Що з ними? Звідки береться інформація про те, хто не платить, скільки не платить, і що власне чекає на них ми знаємо цих громадян, я сразу скажу. Основним істочком інформації у гражданствах, які офіційно не отримують доходів, безусловно, являється база ідентифікаційних номерів сведения по формі 1ДФ. Нами була проаналізована ця інформація і встановлено, що в Харківській області за прошедшие три года. почти 290 тысяч граждан официально доходов не получали. Мы наложили эту базу на базу пенсионного фонда граждане, которые получают пособия, пенсии, на базу фондов социального страхования. И осталась вот именно категория граждан 280 тысяч, которые все-таки доходов по нашим данным официально не получали. При этом мы провели наложение на существующую у нас базы, это база ГАИ, это база по наличию недвижимости, это база по взносам в уставные фонды, это те базы, которые мы накапливаем в процессе работы о квартироздатчиках, о людях, предоставляющих какие-то услуги. Эти базы все существуют в налоговой службе. И нами уже определен круг лиц, которые все-таки обязаны были задекларировать свои доходы, которые их получали, имели определенные существенные траты, но при этом официально нигде не зарабатывали этот круг лиц определен. Что с ними будет? Одразу же подальше доля. Есть какие-то возможности у державы все-таки покарать неплатника и, возможно, как? Безусловно. Сами? Ну, как бы основная наша функция – это не покарать, это взыскать налоги в бюджет. Поэтому первое, что сделано налоговой службой, уже это сделано, это всем граждан направлены письма с уведомлением о том, что нам известно, и с предложением подать декларацию, задекларировать доходы. Я сразу скажу, что определенное количество граждан уже откликнулось. Полторы тысячи, почти 1600 граждан задекларировали свои доходы и уплатили в бюджет полмиллиона налогов. полмиллиона налогов. С остальными гражданами проводится соответствующая работа. В зависимости от того, какая информация есть в налоговой службе, мы направляем ее либо в суды, либо в правоохранительные органы. Ну, то есть в каждом индивидуальном случае подходим. А можна якось прорахувати, вирахувати ось ці 290 тисяч. Скільки від них не до отримала держава? Чи це неможливо? Хоча б приблизно зрозуміти, який ну, я би да я би не став uh, говорити про яких конкретних сумах, оскільки це може бути і дійсно люди, які знаходяться на ждивіні, вони офіційно не платять государства нічого ну на у и не у родственники і не повинні подавати ці доходи і в той то ж є люди, які несли существенні трати, покупали дорогостоящи автомобілі. дома, вот я имею в виду за последние три года. Естественно, там будут суммы гораздо больше. Поэтому, учитывая большое количество граждан и необходимость индивидуального разбирательства с каждым, это большой объем работы. Я бы не стал сейчас называть какие-то конкретные суммы. Вот по факту то, что мы имеем, это полмиллиона гривен на 1600 граждан. Миллионов. Это живые, рж уплаченные в бюджет деньги. Зрозуміло, це ще повернено. І ви вже почали, можливо, трошки детальніше, яким чином податковими органами проводиться робота саме з логалізації? Як це моніториться? Можливо, трошечки детальніше щодо цього. так да, як я вже сказав, ми відслежуємо в першу чергу, всі об'явлення в средствах масової інформації. У нас є чутка шкала. официальных зарплат по мониторингу объявлений о приеме на работу, по профессиям, по отраслям и так далее. Это отслеживается. Определенные проверочные мероприятия нами проводятся, тоже есть у нас наработки, методы и так далее. Ми почерпуємо інформацію і сообщення самі граждани з тих заявлений, які поступають в налоговую службу, а поступает их немало, повірте. Все це накаплюється, систематизується, аналізується і потім выливается в поповнення бюджету. Добре, а ось зазвичай практика яка можливо не карається, ви мене виправили вже, але все ж таки роботодавець, який не платить так, або платить в конверті. А ось щодо людей, які самі йдуть і самі. добровольно погоджуются работать за зарплату в конверте. Что с ними? Ну, действительно, есть у нас большая категория таких граждан. Это в основном молодые люди, которые на сегодняшний день не задумываются о пенсии, не задумываются о тех моментах, которые могут случиться в жизни. Это потеря здоровья, потеря работоспособности и так далее. И думая, скажем так, о сегодняшнем дне, соглашаются получать зарплату в конвертах, поскольку это получается больше без удержания налогов. Поэтому мы проводим очень активную массово разъяснительную работу. Я думаю, вот э, и в городе вы много наблюдаете плакатов, бигбордов. Мы вывешиваем предприятия, которые выплачивают зарплату в конвертах. Мы предупреждаем людей об опасности этого. Э, с вашей помощью, с помощью средств массовой информации мы создаем передачи, фильмы, вы об этом тоже знаете, где пытаемся до людей донести, что же это да. Мы работаем с ассоциацией работодателей по этому вопросу. Э, как можем мы людей переубеждаем. К сожалению, очень плохо, что некоторые этого не понимают, это затрудняет нашу работу. Но потом многие из них сталкиваются с тем, потом, по тем заявлениям, которые к нам поступают, когда у человека что-то случается, он начинает понимать, что случилось. Я хочу донести это до тех, кто сейчас нас слушает. Можно вот, просто да, да, по, прямо. Поступают вот, буквально такие обращения: что я вот работал, работал год, работал два, работал три, получал зарплату 5000 гривен в месяц. Потом вот кризис, когда до грянул кризис, меня выкинули на работу, выкинули с работы, я пришел становиться, получать пособие по безработице на учет, оказалось, что официальную зарплату получал в размере 100 гривен, пособие мне выплачивать минимальное, как жить дальше, примите меры к работодателю и так далее и тому подобное. К сожалению, мы безусловно реагируем на все эти обращения, но очень тяжело в дальнейшем что либо доказать, поскольку человек сам согласился на это, сам работал, его все устраивало и задумался об этом только когда произошло, а документов никаких не осталось и доказать что-либо очень сложно. Поэтому я бы вот и хотел обратиться к тем гражданам, которые сейчас работают без оформления. Но подумайте, ведь не все вечно, разное в жизни бывает. Очень много ситуаций возникает. И пенсия, ну, к сожалению, все мы с вами не молодеем, когда-то мы станем пенсионерами. И та пенсия, которую мы будем получать, напрямую зависит от Іменно від офіційної зарплати, яку ми отримали, не от того, що ми отримали в конверті, а то офіційної суми, яка проходила від підприємства. Тому я думаю, що стоїть всем задуматися об этом. І щодо санкцій, так що чекає на ті заклади підприємства, роботодавців, які все ж таки осмілюються так, можна навіть сказати, обікрасти державу і старість тих людей, які в них працюють. Що чекає на них? Можливо, зараз хтось думає. изменить свои ставления до державы и до людей? Будем сподеваться. Ну, безусловно, это финансовые санкции, это те налоги, которые они не доплатили. В данном случае уже будут возлагаться на предприятие, если мы установим эти факты, и будут с него взысканы в бюджет. Это прежде всего финансовая ответственность. Вторая ответственность – это уголовная. Я хочу обратить внимание, что согласно Уголовного кодекса Украины существует уголовная ответственность за грубые нарушения законодательства о труде, статья 172, а использование неоформленных наемных, выплата зарплаты в конвертах является грубым нарушением законодательства о труде. Буквально недавно у нас было совещание в прокуратуре, и они тоже очень обеспокоены этой ситуацией, тоже занимаются, поэтому... У нас есть полное взаимопонимание, и мы будем совместно работать в этом направлении, в направлении именно легализации занятости, легализации доходов, которые получают граждан. И дабы не попасть в такие ситуации, когда будут возбуждаться уголовные дела по отношению к руководителям, я бы хотел сказать, чтобы руководители задумались тоже об этом и выводили зарплату из тени. Добре. И хочется все-таки завершить на более приемной ноте. Скажите, пожалуйста, сколько в области все-таки сплачивают людей податки? Есть какая-то точная цифра? И, возможно, объем, сколько донесено до бюджету грошей и денег? Ну, за прошлый год, если брать в целом, сколько поступило в местный бюджет налога на доходы с физических лиц, это почти 3 миллиарда. Це то, що именно с людей. Це налог на доходи сільських лиц, я еще раз разговарюсь. Э, всі люди, які офіційно трудоустроены, всі люди, які декларують свої доходи, це несколько сот тысяч человек, они офіційно оплачували налоги. Я дякую за розмову. Сподіваюся, вона стане корисною для харків'ян. Ті, хто почує, хто не почує, можливо, прийдуть до свого роботодавців і скаже, що ж це, давайте щось робити. Але це така собі ідилія, але будемо сподіватися, що ви будете працювати. Плідно, так і все на напов... наповниться, все заплатиться. Я нагадую, у нас у гостях був Гліб, Гліб Володимирович Мілютін, начальник управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової служби в Харківській області. Дякую, що прийшли, знайшли час і поговорили з нами. Сподіваємось, буде від... відгук якийсь. А на цьому...